люблю проходить мимо чего-то, о существовании чего я даже не подозревал. Итак, я в темном лесу, где явно что-то наклевывается. Однако, здравствуйте. Так, вот там виднеется желтый заброшенный корпус. И вот там такой же. Пойдем сходим, поглядим, что дают. Похоже на пионерский лагерь. Умывальники на улице. Видимо, так оно и есть. Проверим. Как-то здесь не очень. Темно и страшно. Страшно и темно. Так, еще какой-то заброшенный дом. Еще один. Еще один. Есть где разгуляться. Лишь бы только фотик не сел. Пионеры сильные, смелые, ловкие. Значит, это точно пионерский лагерь. Да, здесь все печально. Ну-ка, залезем, посмотрим. Ой! За стеклом какой-то плакат. Пойдем дальше посмотрим. Я все еще здесь. И это столовая. Как оказалось, самое что ни на есть. В общем, подносики здесь лежат. Характерное окошечко для выдачи еды и приема грязной посуды. Везде битые тарелки. А тут опять темно и страшно. Ну, здесь, в общем, готовили еду. Так. Перемещаемся в какое-нибудь другое здание.
Это деревянное здание заколочено намертво. Вот здесь я только что был. И вот один из однотипных корпусов. То есть раз, вот там вот видно два. В третьем я был. И вот четвертый. Не знаю, стоит ли их всех посещать. Посмотрим по обстоятельствам. Пока идем по тропинке в неизвестном направлении. Какой-то ларек. Или не ларек. Как тут мокро. Я в своих кроссовках здесь и не пройду. Аккуратненько выглядываем. И мне там не нравится. Аккуратненько выглядываем. И здесь уже мне нравится больше. Натюрморт. Ёшкин-матрёшкин. Я очень тихий человек. Так, здесь кто-то живет. Всякие вещи. Игрушки. Кубики с буквами. И какая-то жесть. Я надеюсь, это место не охраняется. Потому что если я попадусь в огромной куче игрушек, это будет как-то неловко. Ух ты. Трансформер. У меня в детстве такой был. Так, пойдем осмотрим здание. На втором этаже все прямо-таки обжито сомнительными лицами. Походу я заглянул не в тот райончик. Ух ты, аж занавески. Целые обои. Круто. А здесь уже не так круто, хотя тоже круто. Так. Что-то меня эта обстановочка напрягает немножко. Потому что я опять один. Вот. Если у меня будет жопа, то мне будет жопа. Туалеты. Банкнот менеджер. Помню, была такая игра, вроде менеджер называется. Типа Монополии.
Да ёшкин матрёшкин, какой я тихий. Все-таки схожу я в этот ларек, который может быть даже и не ларек. Куча мебели и матрасов. Так, и еще один плакатик. Как мы в лагере живем. Лето 90-го года. Ну и, собственно, сейчас вы могли увидеть, как называется этот лагерь. Так. Теперь уходим в лес. Монетки по 5 копеек. Децл такой молодой еще. Так. Какой-то домик в лесу. И в нем какая-то хрень. Дэвид Духовный. Секретные материалы. Отпетые мошенники. Фига не гомики. Скутер. Маши и медведи, господи, я их даже в лицо уже не помню. Всякие бумаги. Матрасы, занавески, люстра. Все в таком неплохом довольно состоянии. Так. Посмотрим, что нам еще принесет лес. Лес нам больше ничего хорошего не принес, кроме набитого доверху мебелью здания деревянного. Это оно же, только другой вход. Пора уже идти домой. И так темнеет, а в лесу вообще капец как темно. Что у нас тут еще есть? Какой-то навес. Тут были столы. Возможно, здесь играли в пинг-понг. Я слышу собаку. Собака. Надо сваливать. Так. Здесь у нас есть еще вот такие вот беседки, которые больше похожи на домики хоббитов. Флагшток. В общем, это спортивная площадка. Так, беседки для хоббитов. Ну и, пожалуй, все. Хватит на сегодня ходить бродить по лесу. Пока.